Мои волосы раздражают вас. Так я продолжу их отращивать. Мои поступки, мое мировоззрение бесит вас. И все же я буду действовать жестче. И, наконец, впитав ваш сарказм, я становлюсь равнодушным. Так что теперь я могу стать кем должен быть. И несмотря на всю ту мерзость, то бесстыдство, вы полюбите меня за то, какой я есть. Винсан Кассель. Оливер Бартоломи. В фильме Ромейна Гавраса. Придет.